Наши туристы уже третий раз возвращаются в этот отель. Что в нем такого? Сейчас расскажем. Этот отель в Турции – настоящая находка с форматом «Ультра все включено». Находится на берегу залива Фетхие, настоящее царство природы. Бассейны здесь окружают корпуса и рестораны. Есть множество номеров с выходом к воде, а в некоторых можно даже скатиться по горке в бассейн прямо со своего балкона. Роскошный Liberty Fabay. Если хотите отдохнуть в этом отеле летом, советуем бронировать уже сейчас, ближе к сезону цены будут выше в 3 раза. Ставь плюс в комментариях, и мы пришлем вам расчет стоимости на ваши даты.